Всем привет! Хотела сегодня сделать распаковку. Начну, пожалуй, с вот такого мыла. Беру его первый раз. Вот такое оно симпатичное. Приятный очень запах имеет. Так, это у нас магазин «Окей». Ой, хвоей пахнет. Приятный. Очень запах приятный. Тик-так. Почему-то раньше я его никогда не брала. Не знаю. Очень часто вижу. Это мыло от Свободы. Такой приятный, нежный, ненавязчивый запах. Вот такой лафрешик. Синенький. Синенький. Я надорвала, но еще не вытаскивала его. Такой насыщенный. Напоминает по запаху Дезестин. Так, русская банька, лаванда. Вот разные мне попадались из серии вкусы. Но лаванду вот нашла первый раз у нас в магазине. Вот такая вот красота. Сухое. Так, вербена тоже. Тоже почему-то ее редко встречала, в этот раз только нашла. 19-го года. Тоже розовая. Но оттенки здесь, наверное, чуть-чуть сиренева. Здесь тоже сухая. Вербена розовенькая. Так, тоже магазин «Окей». Ни разу раньше никогда не брала. Июльская партия. Ой, какой красивый. Свежая. Свежая. Так, Невская косметика хвойная. Ой, хвойная. Ромашка. Хозяйственная ромашка. Ну, вот такое беленькое. Сушить надо. Такой интересный по запаху. Кстати, правда напоминает ромашку. Отвар из ромашки. Так, это у нас с ароматом яблоко. Оно вот такое нежное. Даже не знаю, какого цвета, но красивое. Яблочко, да, как жвачка в детстве. Так, а теперь хочу обратить ваше внимание на вот такое мыло. То есть оно есть народное наше дегтярное, а есть народное наше противомикробное. И они отличаются по цвету. И встречаю сейчас я в магазине именно вот это противомикробное очень редко почему-то. То есть вот такое вот оно. Вот такое вот оно. Так. А вот это, оно черное прям. Вот, оно прям черное. Вот, видно разницу, да?